Для одесситов раскрывают тайны. В субботу презентовали новое украинское издание «Документы коммунистических спецслужб в Европе». Это путеводитель сетью архивов. Здесь описаны и законодательная база, и архивные фонды, и то, что хранилось под грифом «Секретно долгие годы». Все материалы рассказывают о коммунистическом тоталитарном режиме и о том, как европейские страны от Германии до Болгарии преодолевали путь к демократии после распада СССР. З одного боку, ми збираємо всі документи про репресії в Україні та водночас поза її межами в одній спеціалізованій архівній установі. З іншого боку, таким чином ми проводимо декомунізацію самої спецслужби. Вітчизняні спецслужби та правоохоронні органи мають працювати на державу Україна. Вони не мають зберігати різного роду секрети Радянського Союзу, який при тому був тоталітарний. Издание будет полезным для историков, архивариусов и других специалистов, ну а также оно рассчитано и на широкий круг читателей.